Пусть, наверное, на Она клетку сама ляжет. спрячется. Ну пусть на кресле, главное, чтобы не там. Вот она сама спряталась. Все, главное мне только водички дать попить, а потом я... Ну все, поставьте там на веранду спокойно, да. В клетку заходит сама. Ну а что это? Как мне сегодня предлагали, я сам не захотел. Нет, дело в том, что она у них и спит там, да, ты говоришь? Нет. Нет, бывает. или это кот заходит? и Кот, говорит, нет, «Привет». заходит, иногда прячется. Иногда нет, спит она со мной. Не, ну я не веду, нет, или